Друзья, всем огромнейший привет! В сегодняшнем ролике мы будем устанавливать стойки стабилизатора компании Mavica. Вот их номерок, плюс номерок этих стоечек будет в описании к данному ролику, но также будет ссылка на данный товар в описании к ролику. Значит, 1 год гарантии, либо 20 тысяч километров. В комплекте 2 штуки. И сейчас мы вообще посмотрим, в каком виде приходят данные стойки стабилизатора. Комплект стоек стабилизатора от компании Mavica. Гарантия 1 год, в комплекте 2 штуки. И, в общем, какие плюсы данных стоечек стабилизатора? Это полиуретановый пыльник, дополнительная смазка, то есть стоечка устойчива к воде и окислению, антикоррозийное покрытие и увеличенный срок службы. На самом деле это товар, которого я, наверное, больше всех ждал. Внутри там у нас что-то барабанит. Сейчас мы откроем. Идет такой довольно-таки солидной упаковочке. Рекомендации по установке. Гарантия 12 месяцев или 20 тысяч километров пробега с покупки. Данные стойки стабилизатора будут установлены на мой автомобиль Renault Grand Scenic 3. Смотрите, друзья. Вот он у нас идет. Renault Fluence, Renault Megane 3, 2008-2015 год. У нас стоечки идут в размерах 200. Сейчас мы с вами откроем. И вот есть оригинальные номера. Так, смотрим. 275 миллиметров. То есть эти стойки подойдут на многие-многие автомобили. Итак, друзья, значит 71 отзыв. 4,8 довольно-таки высокая оценка. Что здесь пишут? Высококачественная сталь не подвержена коррозии благодаря окрасу. Пыльник, шаровые опоры повышенной износоустойчивости из полиуретана. Крышка корпуса шарнира из нержавеющей стали. Дополнительная смазка. Ну и дальше простая установка, долгий срок службы. Очень-очень много моделей, на которые подходят данные стоечки стабилизатора. Итак, давайте все-таки их откроем и посмотрим. Цена за данные стойки стабилизатора 63 рубля 84 копейки. Согласитесь, это очень-таки недорого и это очень гуманная цена. Итак, друзья, открываем. Открываем, смотрим, что у нас находится в комплекте. Смотрите, как упакована каждая стоечка. Ничего себе. Довольно солидно. Mavica. Есть гаечки. Давайте мы откроем стоечку с пакета. Смотрите, есть вот такие вот номера. Две стойки одинаково упакованы. Здесь у нас что? Mavica. Движение к успеху. Да, тормозные колодки, масляные фильтра. Кстати, друзья, да. Если перейдете в представленные магазины Good Parts и Machinius, там очень много товаров от компании Mavica, в которых вы действительно себе можете подобрать очень полезные вещи. Давайте с вами откроем любой пакетик и посмотрим вживую на стоечку стабилизатора. Так, здесь у нас, значит, смотрите, тоже идут рекомендации по установке. И давайте посмотрим на саму стоечку. Одна гайка ушла. Так, гаечка у нас, значит, с антираскручиванием. Ну, то есть, как имеется такая, как клей, резина, что предотвращает откручивание гайки при эксплуатации автомобиля. Смотрите, смотрите, друзья. Mavica 85 532 566. Солидно выбито. Прикольно, кстати, так сделано. Вот так выглядят, значит, пыльнички. И что я смотрю, вот на первый взгляд мне кинулось в глаза, что есть вот эти вот грани. То есть, если гайка не будет откручиваться, есть возможность установить рожковый ключ, держать палец и откручивать. Потому что вот этот шестигранник, как мы знаем, он всегда проворачивается, и гайку открутить невозможно. Плюс еще что, друзья, смотрите, здесь
яблоко, ну то есть задняя стенка стойки стабилизатора, она металлическая, а не пластика, как это обычно. Но на самом деле выглядит неплохо. Смотрю так, качество сварки очень неплохое. Итак, друзья, значит, будем сейчас менять стоечки стабилизатора. Смотрите, вот эти стоечки от компании Mavic. Вот номерок. Давай, фокусируйся. Давай, родной. 85, ой, 84, 532, 566. Номерок будет в описании к данному ролику, конечно же. Значит, вот это оригинальная стойка, которая была недавно у меня снята. Смотрите, чем они отличаются. Во-первых, посмотрите толщину самого шарнира. Короче, у Mavic она, конечно же, намного больше. Во-вторых, стенка шарнира здесь пластиковая, здесь металлическая. Размеры все одинаковые. Смотрите, у Mavic пыльник полиуретановый. Вот он, написано даже в описании. Полиуретановый пыльник, дополнительно смазка устойчивая к воде и окислению. Не буду пыльник снимать, проверять, сколько там смазки на самом деле. Антикоррозийное покрытие, увеличенный срок службы. Так вот посветил, видно, что смазка есть, смазки достаточно, но что мне понравилось в стоечках Mavic, что здесь есть, видите, под рожковый ключ упоры, ну или как правильно называется, то есть можно стойку при откручивании зафиксировать рожковым ключом и спокойно откручивать. В оригинале этого нет. Обычно вот этот вот звездочка внутри или шестигранник, это шестигранник, он проворачивается. И все, и ты мучаешься, надо либо болгаркой спиливать. Ну, короче, я уже недавно про это рассказывал. Поэтому по размерам они одинаковые, смотрите. И сейчас мы с вами будем эти стоечки устанавливать. У нас их есть две штуки. Кто захочет приобрести себе такие же стойки стабилизатора, ссылочки на них я оставлю в описании к данному ролику. Я брал их на Озоне. Также можно их приобрести на Валбересе. Оставлю ссылочки и туда, и туда. Процесс уже неоднократно показывал, как менять стойки стабилизатора на автомобиле. В данном случае это у нас Renault Grand Scenic 3. Ну, блин, кому интересно, посмотрите еще раз. Короче, друзья, погнали менять стойки стабилизатора. Так, колесо снято. Откручиваем гайки. Верхнюю мы отобьем гайковертом и нижнюю. Напомню, что стойки стабилизатора у меня стояли от компании «Нет износа», но они были длинные, мы их между собой сваривали, и вроде как все нормально. Так, коробочка моя, вижу, что не плывет. О, блин, я тут камней насобирал на рычаги, смотрите сколько. Так, ну что, откручиваем, ничего тут сложного нету, но если гайки закисли, конечно, придется с ними помучиться. Гайки открутили, теперь подставляем что-нибудь подшаровое и начинаем тихонько опускать домкрат, чтобы у нас, значит, стойка пошла вверх и стойка стабилизатора у нас освободится. Все, готово. Стоечка у нас снята. Меняем на нашу новую стойку от компании Mavic. Все, вторая тоже откручена. Достаем. Так, так. Все, теперь устанавливаем нашу сюда стоечку Mavic. Все на месте. Сейчас будем закручивать. Забыл еще сказать, что промазал хорошенько графиточкой, чтобы в следующий раз было нормально, нормально откручивалось. Поставил дополнительно шайбы. И смотрите, в отличие от стоек стабилизатора «Нет износа», здесь гайки идут с фиксатором резьбы, чтобы не откручивалось. Гайки от компании «Нет износа» шли просто такие вот обычные. Короче, что я еще сделал? Взял за контрагайл, вторую гайку закрутил, чтобы резьба была полностью закрыта. И в следующий раз будет очень легко откручивать. Все, готово. В общем, друзья, установили, катаемся. И через, не знаю, не 20 тысяч, может тысяч через 10 пробега
глянем с вами, в каком они будут состоянии. В общем, все проверим. Теперь, так как времени немного есть, значит, что будем делать? Значит, друзья, что-то у меня с левой стороны барабанит. Но это точно из стойки стабилизатора, наконечники, сайлентблоки, все заменено. Появилось это после того, как мы скидывали коробку, когда меняли сцепление. Сейчас хочу снять колесо, вывесить автомобиль и посмотреть, может где-то что-то не докручено, или вот именно на такой стиральной доске появляется какое-то как дребезжание немного. Поэтому сейчас будем обратно скидывать колесо. То есть, как вы поняли, стойки стабилизатора я менял уже до этого, и на них я уже проездил, наверное, недельки 3. Все нормально. Недели 2-3, уже точно не помню. В общем, сниму сейчас колесо и буду искать, что может барабанить. Короче, решил разбирать сверху. Значит, снял моторчик. Ну, снял жабу, моторчик дворников. Все тут легко снимается, но обломался вот этот болтик. Я его высверлил. То есть все нормально, ладно. Не суть. Начал я, друзья, значит, стучать. И мне показалось, что стук идет от подушки верхней, от опоры. И когда автомобиль качаешь, она типа играла тут. Блин, не знаю, вот как-то во втором сценнике опору было видно. И сразу можно было определить, порванная она или нет. Здесь ни хрена не видно, только надо снимать стойку. Я, значит, что сделал. Конечно, колхоз конкретно. Поднял машину, освободил стойку, вырезал такую резину. И, значит, сюда ее забил. Опустил автомобиль, затянул. И сейчас вибрации этой нету. На это все хрень. Походу надо менять, наверное, подушку. Ну, посмотрим. Значит, сейчас собираю все обратно. Не знаю, сегодня уже на колесо снимать не буду. Поездим. Если стук этот прекратился, то значит стопудово делаю вот в этой опоре. Буду смотреть, либо заказывать новую, либо заказать, может, передние стойки с какого-нибудь автомобиля. Был из Европы. Короче, будем смотреть. Итак, снимается все легко. А он там в пазик такой вставляется. Блин, попасть надо. Все, вот так вот. И закручивается один болт здесь, один здесь. Ну и пластиковая эта накладка тоже на 3 болтах и одной клипсе. Потом, что еще заметил? Видите, здесь пимпочка стоит. Вот такая. То есть, когда капот закрываешь, она вжимает вот эту накладку. Блять, помазал. С этой стороны ее нет, где-то я потерял, походу. Ну или до меня ее уже не было. Поэтому, не знаю, надо что-то подобрать. Может даже приклеить. А может посмотреть. Может такие в продаже есть подушечки. Да, она тут фиксируется. Так что сейчас что-нибудь придумаю. Так, все, друзья, короче, 8 часов вечера. Поедем домой. Не знаю, покатаюсь, посмотрю. В этом была проблема, не в этом. Вот именно когда автомобиль едешь медленно, вот просто перекатывает, такого нету. А вот когда заезжаешь на стиральную доску, вот появляется дребезжание. Скорее всего, возможно, даже это опора амортизатора. Короче, следим. Вот не знаю, на данный момент нет. Может, и помогло, ты что я резинки поподлаживал, но так быть не должно. Значит, следим. Посмотрю в интернете, что было у других, и будем потом принимать решение. Ну и на этом все. Катаем стойки стабилизатора, смотрим, что будет дальше, как они себя покажут. Все, друзья, всем всего самого наилучшего, до скорых встреч, всем пока. Это солнце лупит в глаза.